Всем привет, кто смотрит это видео. Зачем я это видео снял и выкладываю? В общем, такая у меня болячка. Там, возможно, она и у многих. С приходом весны у нас растаяли дороги. Ну и появился стук. Появился стук только на кочках. Клац, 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 клац. Ну, решила заменить стойки. Купил я стойки. Были Каяба. Ну, они 7000 сейчас стоят. Хотя я эти разобрал, они как бы... Ну, выползает, выезжает. Ну, купил я, короче, китайский суффикс. Сейчас они у нас, если Каяба 7200 стоит, эти суффикс 3200, по-моему. Разобрал стоечку, собрал. Ну, оказывается, еще выработка у меня в опорных чашках. Короче, хороший люфт. Тоже брякает. Здесь, посмотрел видео, видно, есть умельцы, которые выпиливают болгарочкой розочку, развальцовывают, запрессовывают. Ну, не стала заморачиваться с этим. Купил я опорные чашки новые. Короче, они тайваньские или корейские. Тайвань, наверное. Ну, они как бы недорого. 1850. Made in Тайвань. Поставил. На обоих. Затем берешь за стойку стабилизатора и опять стук. Полез дальше. Я не профессионал, я не знаю, что почем. Ну, не нравится мне это. Оказывается, там есть втулки стабилизатора. Вот такая хрень. Тут даже вот еще машина, кстати, Toyota Allion. Почему снимаю про Allion? Потому что не видел. Toyota Corolla видел. RAV4 еще. Toyota Allion не видел. Они, видно, это родные еще. Втулочки. Ну и вот. Купил я новые втулочки. Не знаю, хорошо, нехорошо, но хуже не будет. 2 штуки. Корея. Ну, на Японию денег не хватает. Посмотрел в интернете, как их там менять. Эти втулочки. Ну, там действительно кто-то с ямы меняет, кто-то еще что-то. Вот я хочу просто объяснить людям. Левую сторону попроще. А вот правую это выглядит как-то так. Вот они. Этот болтик я уже вкручивал. Вот это самый дерьмовый. Вкручивать. За, не знаю, что это. Гидроусилитель руля, наверное, трубки или еще что-то. Вон они. Это я уже поставил. Вручает вот такой ключик на 12. В общем, замучишься крутить. Не залезть, не подлезть. И почему-то правую сторону. Короче, одеваешь, ну и крутишь там. Вот сами понимаете сколько. Вот это все выглядит вот так. Нет у меня ямы. Убрал брызговик. За качество съемки
Сильно не ругайте. И отсюда также. Крутим, вертим. Ну, понятно, что видно, не видно. Вот он один. С той стороны я уже поменял, короче. Что интересно, там теперь все железное. Я думаю, стучать не будет. Возможно, кому-то это пригодится, кому-то нет. Но говорю, все вроде нормально здесь. Берешь за нее. Такой вот звук противный. А тут всего она выработалась на миллиметра полтора. И вот за счет этого она клацкает. Проезжая кочки. Ну, если кому-то видео пригодится, дай бог. Ладно, всем добра, всего хорошего.